Видеокарта Z Gaming. Так, Blade Pro. Вот она. Она RGB подсветка, все есть. Сейчас. Потом покажу, как работает. Сейчас сначала покажу кей-тест, то, что все клавиши рабочие. Так вот. Skip. Так, это... Вот эти клавиши пошли. Unlock. Здесь нету цифровой части. Вот там показывает цифровую часть. Вот здесь вот. Но здесь ее нету. То есть цифры только здесь вот. Цифровой панели отдельно здесь нету. Поэтому клавиши здесь не будут загораться. Так. Ну, в общем, все работает нормально. Клавиатура полностью механическая. Как работает RGB подсветка? Вот здесь клавиша есть. FN. Сейчас я буду ее нажимать. И показывают, какие есть подсветки. Сюда. Так. Так можно. То есть там разные режимы есть. Инструкции более указано подробно, как их настраивать, как с ними играться. Вот так все работает. Подсветка есть. Полностью механически. Так, от нее еще коробка есть. Коробка, здесь документация. Ну как, что нажимать можно там, все это. Даже смотреть вот инструкции. Написано FN плюс Escape. Подключение RGB подсветки FN Delete. Вот оно. Ага, вот оно. RGB подсветка пошла. Ну вот здесь инструкция написана. Можно посмотреть, почитать и играться. Так, все. Клавиатура полностью рабочая. Еще раз покажу. Все клавиши нажимаются.